догорает. Спит озерная гладь, птица в клетке не знает, что умеет летать. Ты не стой под окошком, не смотри на виду. Ты, быть может, хороший, но не тот, кого жду. Ворожи, не ворожи, в небе звездочка погасла, что свела тебя с ума. Зла на сердце не держи, не ломай сирень в саду. Не ищи меня напрасно, не мое ты, видно, счастье. Ворожи, не ворожи, лепестки осторожно опадают в ночи. Полюбить невозможно, если сердце молчит. Мне с тобою уютно, мне с тобою тепло, но сегодня кому-то снова не повезло. Ворожи, не ворожи, в небе звездочка погасла, что свела тебя с ума. Зла на сердце не держи, не ломай сирень в саду. Не ищи меня напрасно, не мое ты, видно, счастье. Ворожи, не ворожи. Проводи до заката, свою тайну храня. Только ты виновата, не смотри на меня. По дороге вчерашней нам с тобой не шагать. Лепестки на ромашке и ни к чему обрывать. Ворожи, не ворожи, погасла, что свела тебя с ума. Зла на сердце не держи, не ломай сирень в саду. Не ищи меня напрасно, не мое ты, видно, счастье. Ворожи, не ворожи. Для тебя одного, и беда, не беда, если время пришло, никогда никого ты не встретишь родней, чтобы краше была и была веселей. Никогда никого ты не встретишь родней, чтобы краше была и была веселей. Надену яркое платье и тебя зацелую в объятиях. Вот оно, мое женское счастье. Вот оно, мое женское счастье. Пошла за тобой аж до края земли, пела песни с душой о безумной любви. Никогда и никто так не будет любить и не будет тебе свои песни дарить. Никогда и никто так не будет любить и не будет тебе свои песни дарить. А я надену яркое платье и тебя зацелую в объятиях. Вот оно,
мое женское счастье. Вот оно, вот оно, мое женское счастье. Подпевай, гитара, ничего не надо, ярче гори огонь, сердце дрожит мое, но все огнем. Надену яркое платье и тебя зацелую в объятиях. Вот оно, вот оно, мое женское счастье. Вот оно, мое женское счастье. Вот оно, мое женское счастье. Мое женское счастье. Вам нужна. Тебе убегу.
Я поздравляю от всего мужского коллектива, представительниц прекрасного пола с предстоящим праздником 8 марта. Именно на вас возложено такое, наверное, природы и вознаграждение, как это назвать, это прежде всего это заботливая мать, любящая жена, хранительница семейного очага. И кроме того, только женщина, не всегда это ответственный исполнительный работник. А я бы еще хотел сказать, что для меня и надежные помощники. И вы же не только воспитываете детей, создаете там дома уют, тепло, но еще же вы и на работе проявляете свои способности, таланты, вашего профессионализма, энергичности. Многие из вас очень энергичны. Заботливого отношения к делу, особенно женщин, которые работают в цехах, зависит наше развитие. Под словом развития я подразумеваю ЖМЗ, да и в целом, а если ЖМЗ, значит и город. Поэтому я желаю всем крепкого здоровья, физического, финансового здоровья, оптимизма, семейного благополучия. И пусть всегда у вас будет в вашей жизни повод гордиться собой, а на лицах всегда будет улыбка. Будьте всегда счастливы и любимы. Ну, еще хочу добавить, и берегите мужчин. Немножко сейчас становится. Вы становитесь сильнее, а они слабее. Почему? Природа заложена. Мы должны, надо сделать так, как я и сказал, что мы должны гордиться собой, своей работой. Поэтому всех благ. Коллектива с удовольствием поздравит женскую половину вашего рода, вашей семьи. Дай Бог, чтобы в вашей семье было мирное небо, много хлеба, ниякой беды, и вообще, чтобы у вас в семье было все замечательно. Так как у нас половина на половину мужчин и женщин, я думаю, что Боженька не зря придумал, что наши мальчики такие бедненькие, надо их жалеть, любить и уважать. Поэтому я думаю, что все со мной согласятся, что с праздником вашу маму, вашу жену, ваших всех женщин в вашем роду. И дай Бог вам здоровья, чтобы вы ценили нас, женщин. Солнце да яркое, белое горит, темные да горячие объятия, сердце да девичье ты заговорил. Ой, мама, маменька, да не умею врать я. Любимый мой, лети, как вольный ветер, казачья кровь, да конь твой вороной. Любимый мой, один такой на свете, да не судьба, нам вместе быть с тобой, любимый мой, любимый мой. Здесь до полынь, до самой, до зари, долго ли, коротко, а на двоих дорога. Сердце да девичье ты заговорил. Ой, люди добрые, да не суди ты строго. Да.